Люди, которые считают собаку своим ребенком, чаще всего не пройдут мимо чужой беды. Они знают, что такое ответственность, преданность и любовь без условий. А вот те, кто громче всех кричит: лучше бы детям помогали, чаще всего не помогают никому. Я многое видел. И чем дольше живу, тем больше убежу. Собака не в твоих помилок, не тримая на тебе зла, не грає в фальшивую дружбу, просто ради, коли ты поруч. Вона відчуває тебе без слів, завжди поруч, навіть коли всі інші йдуть. Для неї ти цілий світ. Тепер питання чи вміємо ми любити так само, як любить вона? У собак є що загадкове, якщо вам погано, собака ляже поряд з тобою, обніми лапами, чи мовчки буде слідкувати за тобою, не залишаючи тебе одного? Вони відчувають захворення ще до того, як воно проявилося. Собаки відчувають найменші зміни запаху тіла і зразу робляться більш турботливо. Коли ви їдете з дому, вони точно знають момент вашого поверхнення по запаху і біологічних ритмах. Їхня вірність не має границь, вони можуть навіть вилизувати рани, щоб полегшити біль своїм теплом. Собака не питає, скільки в тебе грошей, яке в тебе авто. батьків твій статус. Ну байдуже, багатий ти да, чи бідний, успішний чи ні. Йому не потрібно нічого, окрім тебе. А чи у вас є такі люди, що можуть вас так цінити, як ваша собака? Нет. Вы думаете, что ваша собака спит с вами в кровати, потому что любит вас? Ах, как же вы ошибаетесь. Правда в том, что она считает вас самым слабым звеном в вашей стае. Да-да, именно так. Когда ваша собака уютно сворачивается рядом, это не про тепло и уют. Это про то, что она не уверена, что вы вообще выживете без ее помощи. Она ложится рядом. Почему собака занимает ваше место, когда вы уходите? Когда вы уходите, ваша собака ложится на ваше место не просто так. Это ее способ показать. Здесь мой хозяин, это его место, и я его защищаю. Для собаки вы ⁇ вожак. Она берет на себя роль охранника и защитника вашего статуса. Лежа на вашем месте, собака словно говорит всем. Не трогайте, хозяин скоро вернется. Она не позволит никому другому занять вашу позицию, потому что для нее вы единственный и неповторимый. Она старается оставаться на вашем месте подольше, чтобы все вокруг пропиталось ее запахом. Для нее это символ, связь с вами, которую никто не сможет разрушить. Это не просто привычка, это ее любовь и уважение к вам. Собака защищает ваше место от всех, и даже другим животным говорит, он мой, больше никого здесь не будет. Это их способ сказать вам, я всегда... Я буду ждать тебя. Ты мой человек навсегда. А ваши собаки ложатся на ваше место, когда вас нет. Напишите в комментариях. Богданович, а ты бачил фильм? Собака на сине, а у нас будет Жорик на синих. Приколу вже. Ну але не знаю, що то за запах такий. Чи такий, не знаю, чи то заяць, лисиця? чи що за запах? Може кіт віскас? Богданович, Богданович, ти знаєш, а мені щось сьогодні холодець поруснився. І колечко домашньої колбаси. Може, то скоро день? Не, горі. Великдень рівно за місяць. Боданоч, ма може ти, щоб мій сон збувся, щось знайдеш для мене смачненьке. Пошукай, будь ласка, там холодильнику, може родель і кісточки.